Продолжение жуткой истории о молодых людях, оказавшихся на территории старой фермы и не догадывавшихся о том, какую кошмарную тайну эта ферма хранит. «Жуть на ферме», часть 2 и часть 3. Ролики уже выложены на моем канале Boosty. Напоминаю, что все эксклюзивные ролики, не выпускаемые на ютубе, а также продолжение историй, вы сможете увидеть только на моем канале Boosty. Приглашаю всех, ссылка на канал в описании. На шаги Андрея деревянные половицы отозвались протяжным скрипом. Утреннее солнце пыталось развеять тьму старого барака, но мрак забился под лестницу и, притаившись под ней, не желал покидать обитель. Тяжелый купаж ароматов из сырости, плесени и древесных ноток ненавязчиво донесся до парня, оставив после себя пыльное послевкусие. Андрей вынул связку ключей из кармана, нашел нужный и, открыв дверь номер 1, вошел в квартиру. На пороге его встретил сильный аромат белизны. Андрей опустил на деревянный пол пакет, снял черные туфли и вошел в квартиру, что должна была стать для него на несколько месяцев новым домом. Пройдя по жилплощади и окинув взором скудную обстановку, парень вынул из кармана телефон и набрал номер арендодательницы. Вскоре гудки прервались, он с улыбкой заговорил и сообщил, что на месте. Молодой сероглазый брюнет, не спеша, словно крадучись, принялся за обход нового жилища. Однокомнатная квартира не могла похвастаться ни хорошим ремонтом, ни разнообразием интерьера. Зал имел в себе лишь старую кровать, телевизор на тумбе, несколько табуретов и шкаф под одежду. Кухни как таковой не было. Ее роль выполнял широкий проход от зала до санузла. В этой кухне располагались стол, шкаф с посудой, раковина, газовая печь и небольшой холодильник бирюса. Туалет и ванная совмещены, и кроме неотъемлемой сантехники, старой стиральной машины и небольшого зеркала, что висело над раковиной, другие предметы интерьера отсутствовали. В каждой комнате же стоял сильный запах белизны, и Андрей знал почему. До его приезда в этой квартире проживала старуха, больная шизофренией. Со слов хозяйки квартиры, пациентка имела тягу к эксбиционизму. Почти всегда во время прихода родственников или социальных служб пожилая дама раздевалась догола и представляла свое худое бледное тело посетителям во всей красе, при этом сопровождая спектакль отборным матом. А порой она ходила под себя. Именно поэтому в комнатах стоял такой резкий хлорный дух. Но так как аренда стоила сущие копейки, Андрей решил воспользоваться случаем и закрыть глаза на темную историю квартиры, так как не мог похвастаться завидным финансовым положением. Он совсем недавно получил техническое образование и работал учеником электрика. Парень вынул из пакета моющие средства, наполнил найденное в ванной ведро водой и, надев перчатки, принялся за уборку. Все же себе он доверял больше, чем другим. Начав с зала, парень мыл по принципу сверху вниз. Обтерев и так почти идеально чистый подоконник, телевизор и шкаф, Андрей решил уделить внимание полам. Но тут его внимание привлек предмет, который он до этого не замечал. Под кроватью стояла эмалированная бежевая тарелка, наполненная до половины странной красно-бурой жидкостью. Парень снял желтые перчатки и аккуратно взял посуду. Медленно он поднес железную миску к носу. Странная густая субстанция слабо пахла букетом ароматов из плесени, ливера и еще чего-то, что он не мог определить.
Принюхавшись еще пару раз, он так и не смог распознать принадлежности подозрительного студенистого вещества. И тут его посетила странная и абсолютно нелогичная мысль, и он поступил так, как никогда не поступал до этого. Юноша кончиком указательного пальца коснулся жидкости и отправил пару капель себе в рот. Находка на вкус оказалась неимоверно горька, имела оттенок грибов и одновременно немного сластила. Андрей сморщился и поспешил сплюнуть все в унитаз. Посчитав, что скорее всего это давно прокисшая еда, забытая хозяйкой, парень решил ей позвонить. Привычно извинившись за беспокойство, он поинтересовался предметом находки, но в сей же миг, побледнев, переменился в лице и, кинув телефон на кровать, помчался в ванну. Ведь, как оказалось, в эту тарелку бабка схаркивала свою туберкулезную мокроту. Арендодательница клялась, что чашки там быть не может, она ее выкинула, но парень ответить не мог. Обнимая фаянсового друга, его сильно рвало. Желудок выворачивало от понимания того, что он только что испробовал, и съеденная в обед шаурма струей разноцветной мозаики била в унитаз, оставляя за собой желчно-майонезное послевкусие. Рвотные конвульсии содрогали его около 3 минут, и когда все было кончено, лоб Андрея покрывал ледяной пот, а тело бил озноб. Состояние напоминало сильное отравление алкоголем. Подойдя к тарелке, он засунул ее в черный полиэтиленовый пакет. Багровая жижа с хлюпанием упала на дно, и в воздух поднялась сладко-тухлая вонь с грибными оттенками плесени. Позыв, и парень вновь устремился в туалет, и вновь его настиг приступ рвоты. Покинув уборную, Андрей немедля взял пакет с чашкой и понес его во двор до мусорного бака. По дороге его снова чуть не вырвало пару раз, но не от запаха, а от представления, что он отведал сплеванную мокроту покойной туберкулезницы. Благо во дворе никого не было, кто мог бы увидеть его позывы посреди улицы, и как он, зажимая нос, несет на вытянутой руке черный пакет. Затем, вернувшись домой и закончив с наведением чистоты, парень решил перекусить, хотя после случая с чашкой аппетита как такового не было. Но заставив себя через силу, Андрей заварил лапшу быстрого приготовления с куриным вкусом и все смачно приправив майонезом и черным перцем, принялся за трапезу. Он не торопясь вкушал бич-пакет, закусывая черным хлебом. Чуть позже, вымотавшись за день, юноша решил лечь спать пораньше, в 9 часов вечера. Он заправил кровать постельным бельем, купленным сегодня, и, раздевшись, лег. Свет в коридоре решил не гасить, все-таки от осознания того, что на этом ложе умерла больная туберкулезом старуха, душу терзал некий дискомфорт. Но спустя 20 минут его поглотили объятия Морфея. Всю ночь Андрея мучили кошмары. Ему снилось, что к его лицу приросла искусно сделанная маска рыжего бультерьера, а некая высохшая старуха гнусаво вопила, тыча в него пальцем, постоянно вздрагивая и моргая. «Собака, собака тебе выпала, ибо кашлять тебе как псу дворовому». И когда мерзкая старуха постаралась укусить его, Андрей, наконец, проснулся. Тело парня покрыл холодный липкий пот, а сердце бешено билось, стремясь покинуть грудную клетку. Андрей нажал на кнопку телефона, и на электронном циферблате высветилось 406. Парень почему-то сразу вспомнил старое поверье, что нечистая сила проявляет себя с 4 до 6 утра. От этого ему стало еще жутче. Укутавшись одеялом до самой макушки, парень отвернулся к стене и закрыл глаза. Но тут в кухне кто-то кашлянул, и ледяной холод страха пробежал по телу Андрея, поднимая волосы дыбом.
Парень медленно стянул одеяло с головы и прислушался. Ночная тишина давила, и вскоре он начал слышать свой пульс. В итоге, сославшись на приснившийся кошмар, Андрей все же медленно возвратился в объятия сна. Утром Андрея разбудил будильник на телефоне. Позавтракав бутербродами с колбасой и 2 кружками сладкого кофе, он умылся и почистил зубы. Утреннее солнце прогнало тьму, и от былого кошмара не осталось и следа. Улыбнувшись самому себе в зеркало и посмеявшись над своими ночными страхами, парень отправился на работу. Но как только он закрыл дверь, в темном углу кухни, куда не проникал свет, послышался приглушенный кашель. Но, разумеется, парень этого уже не услышал. Придя с работы, уставший Андрей поставил на пол 2 пакета с вещами и едой, купленные по дороге в торговом центре. Раздевшись по пояс, он включил чайник и выложил на стол упаковку сосисок и пачку быстро завариваемой лапши с говяжьим вкусом. Вымотанному за день ему сегодня было лень готовить. Помимо еды, Андрей купил 3 бутылки пива «Жигулевское» и небольшую пачку сушеных анчоусов. Привычку расслабляться после работы алкоголем юноша приобрел сравнительно недавно. Этому его научили на работе более старшие товарищи. Чайник протяжно и звонко засвистел, и Андрей, залив лапшу и покрошив в нее пару сосисок, откупорил первую бутылку пива. Он отпил пенное и включил небольшой радиоприемник, купленный сегодня по акции. Настраивая каналы, парень наткнулся на странный эфир. Под хлопки и свист некто гнусаво горланил матерные частушки, а спустя несколько минут радиоэфир прервал чей-то кашель. Затем миг, и из динамика донеслось шипение. Андрей обомлел, но вскоре, придя в себя, постарался вновь выйти на эту волну, но все попытки оказались тщетны. Через 5 минут он настроился на частоту радиорекорд и на ней остановил свой выбор. Поужинав лапшой с сосисками, Андрей вновь принялся за пиво. Вскоре в ход пошла 2-я бутылка и пачка сушеных анчоусов. Пенный напиток отлично сбивал привкус соленой рыбы, и к началу 3-й молодой парень уже изрядно охмелел. Он никогда не мог похвастаться крепким иммунитетом к алкоголю. Чтобы сильно опьянеть, ему было достаточно 2 литров пива. Когда он начинал выпивать, то пил, пока или не вырвет, или не кончится алкоголь, и ему будет лень идти за добавкой. Бывшая девушка Андрея, студентка медицинского института, пыталась ему объяснить, что это первый признак алкоголизма, но Андрей даже слушать ее не хотел. Именно из-за этого пагубного пристрастия Лида с ним и рассталась. Она не хотела связывать свою жизнь с молодым выпивохой, что в будущем с огромной вероятностью перерастет в матерого алкаша. И вновь ночью Андрея мучили кошмары. Весь сон он убегал от голой тощей старухи. Она гонялась за ним по старому мрачному погосту, где окутанные туманом черные кресты наполовину проваливались под землю. Старуха дико вопила и сквернословила, стараясь его схватить, а из-под земли кто-то кричал басом, призывая его загрызть. Кошмар закончился только с первыми лучами солнца. Писклявый будильник запиликал на телефоне и разбудил своего хозяина, чему Андрей был несказанно рад. Ссылаясь на выпитое вчера, он принялся за уборку. Сложив пустые бутылки и отходы от рыбы в пакет, парень вынес мусор, протер стол и полы. Хоть ему и не надо было никуда идти, юноша решил в этот день встать в 6 утра.
Прибравшись, Андрей приготовил жареную картошку, разбив туда несколько яиц и покрошив парочку сарделек. На работе выходной, и поэтому весь день в его распоряжении. Сегодня он решил не выпивать, а посвятить себя чтению романа Стивена Кинга. Слушая радио, он углубился в чтение. Не заметив, как пролетел день, Андрей решил лечь пораньше. По неизвестной ему причине он последнее время не высыпался. Оставив во всех комнатах свет включенным, юноша лег спать, и вновь сон мгновенно мягко поглотил его. На этот раз Андрея не мучили кошмары, они пришли к нему наяву. Как только часы перевалили за 4 ночи, в комнате послышался утробный кашель, но окутанный сном парень его не услышал. И тут некто ударил по обратной стороне кроватной рамы. После этого Андрей моментально проснулся. Не осознавая до конца, что его разбудило, парень в полудреме привстал на локтях и всмотрелся в коридор. А за спиной, не попадаясь его взору из-под ложа, медленно и неестественно изгибаясь, явила себя голая старуха. Ее мертвые руки, словно костлявые ветки сухих деревьев, нависли над парнем. Бледное тело беззвучно переламывалось и абсолютно неестественным образом выплывало из-под кровати. И как только покойная выпрямилась в полный рост, холодные руки схватили Андрея за лицо. Парень дико завопил от ужаса и подскочил с постели, но за спиной никого не оказалось. А затем шлепанье босых ног, крик, и из коридора выбежала усопшая бабка, протягивая к нему тощие худосочные длани. Юноша звонко закричал пуще прежнего и, увернувшись от вопящего трупа, устремился в ванную комнату. Отворив дверь, его окатило холодом. Старуха уже встречала его там. Злобно взирая из-под лобья и скаля желтые зубы, покойница заголосила в унисон перепуганному Андрею и плюнула ему в лицо кровавой мокротой. Юноша попятился, стараясь вытереть багровую субстанцию, но, запнувшись о батарею, потерял равновесие и упал, ударившись затылком об стол. Его сознание начало угасать, а тело наполнило слабость. Последнее, что он видел, это то, как из ванны не спеша, тряся головой и не переставая моргать, шаркая босыми ногами, вышла бледная мертвечиха. Что-то неслышно бурча, она наклонилась к нему и прикоснулась окровавленным ртом его губ. От навалившегося ужаса парень потерял сознание. Утром Андрей кое-как поднялся с пола кухни. Произошедшее ночью, к огромному сожалению, не оказалось ночным кошмаром. Лицо юноши покрывала темно-красная слизь, а на затылке сильно болела надувшаяся шишка. Хотя сознание еще не до конца вернулось к нему, а в глазах гуляли качели, Андрей устремился к унитазу. Его рвало от понимания, что за слизь покрывала его лицо. Попутно юноша обтирал багровую мокроту первым попавшимся предметом в ванной, а именно грязной половой тряпкой. Как только приступы тошноты отступили, Андрей нанес на виходку гель для душа и принялся драть лицо. Он продолжал его скрести даже тогда, когда кожа горела. После 20 минут подобных процедур парень устало вышел из санитарной комнаты. Голова кружилась и болела. Собрав свои вещи, Андрей поспешно покинул квартиру, оставив ключи в почтовом ящике номер 1. На полпути он вынул телефон из кармана и набрал СМС: «Ключи в почтовом ящике, я съезжаю». Броня владелицу проклятой квартиры, на чем стоит белый свет, Андрей отправился к матери на пару дней, пока не найдет себе новое жилье. Мама приняла сына с радостью, но только заранее попросила его не пить у нее дома. Андрей, согласившись, виновато кивал головой. Он уже изрядно потрепал нервы своей родительницы постоянными пьянками.
Придя в материнский дом, первым делом Андрей направился в ванну. В уютную, хоть и скромную ванну, не совмещенную с туалетом. Без лишних церемоний скинув вещи в стирку, парень взглянул на себя в зеркало. В отражении перед ним предстал не молодой парень, а потрепанный мужик. Небритое лицо покрывали небольшие царапины, а под усталыми глазами образовались темные мешки. Пальцы нащупали на затылке шишку размером с бейсбольный мяч. «Наверное, мама подумала, что я подрался по синей дыне», промелькнуло в голове парня. «Да ладно, черт с ним, пусть что хочет, то и думает. Перекантуюсь пару дней и найду новую хату, а там можно и как следует это дело пивком отметить», заключил парень. Тут в горле запершило, и Андрей тихо кашлянул, прикрыв рот ладонью. Он отодвинул руку от лица, и его сковал ледяной страх. Между пальцев багровела красная мокрота, а в темноте под ванной послышался чей-то тихий кашель. Продолжение жуткой истории о молодых людях, оказавшихся на территории старой фермы и не догадывавшихся о том, какую кошмарную тайну эта ферма хранит. «Жуть на ферме», часть 2 и часть 3. Ролики уже выложены на моем канале Boosty. Напоминаю, что все эксклюзивные ролики, не выпускаемые на ютубе, а также продолжение историй, вы сможете увидеть только на моем канале Boosty. Приглашаю всех, ссылка на канал в описании.